Отполированные до зеркального блеска и сияющие хромом. Подобное скопление мотоциклов прежде в Таштаголе невозможно было увидеть. В этом году группа единомышленников решила провести настоящий парад железных коней. А мы сегодня решили просто собраться. Весь сезон никто не виделся друг с другом. Решили, что последние погожие деньки надо собраться и напоследок проводить сезон, прокатиться всем, так скажем, отрядом. С ритмом жизни нынешней, наверное, у всех, у кого работа, у кого там поездка, у кого еще что-то. Очень проблемно так собраться. Мы за весь сезон вот первый раз такой компании встретились. В больших городах мы наблюдаем в соцсетях, что существует такая традиция открытия, закрытия сезона. Какие-то мероприятия, праздники, которые проводят сообщество мотоциклетное. Как бы хотелось бы в Таштаголе начать такое движение, потому что оно отсутствует. Охота, чтобы пропагандировать безопасность на дорогах, мотоциклетного транспорта. Летний сезон позади, впечатлений, да и километров за плечами немало. Кто-то объехал все достопримечательности родного края, кто-то замахнулся на путешествие в другой регион. В день закрытия мотосезона байкеры собрались, чтобы поделиться своими достижениями и послушать увлекательные истории единомышленников. Среди участников пробега Руслан Кутузов. Свой мотоцикл мужчина называет «диваном на колесах». Говорит, есть все необходимое для комфортного путешествия. Стереосистема, вместительные кофры, подогрев руля и круиз-контроль. Мотоцикл у меня этот уже, наверное, четвертый. Первый, как обычно, был Урал в детстве. 2 Урала было. Потом взял спорт-турист Хонду ST1300. И как бы с супругой посоветовали, что надо более такой семейный, да, что вот побольше, чтобы сидеть удобно было на дальнее расстояние. И решили взять вот Honda Goldwing 1800. Туристический, чисто туристический, ничего такого особенного как бы нету. Но ехать комфортно, удобно. Виталий Алексеев права получил в 16 лет. Мужчина признается, мотоцикл для него – это не просто транспортное средство, это настоящий друг. Это Yamaha, японские мотоциклы. Когда на рынке были Харлеи американские, японцы решили сделать тоже что-то свое. И сделали вот этот вот Dragstar, они выпустили. Я брал с таким уже тюнингом красивым. Конечно, с техосмотром сложно. Завершение сезона, как отмечают мотолюбители, событие печальное, но значимое. Из-за неблагоприятных погодных условий они вынуждены отложить поездки на мотоциклах на несколько месяцев. Впрочем, благодаря этому у них будет время для того, чтобы подготовить свои транспортные средства и экипировку к следующему сезону.